страшные. Я боюсь всего. Так, что это такое? Это хрень. Ой. Это была какая-то хрень, я ее сломал. Так, ну-ка здесь. Ага. Там что-то есть. Так, ладно, это для меня не проблема. Тоже какая-то хрень. Блин, слушайте, достаточно большая труба. Ни хрена себе. Полкило. Чё? Смотри, у меня в унитазе какие-то люди. Снег, да. А снег идет. Блин, ножки, за мной бегают ножки. За мной бегают ножки.